Примите удобную позу, расслабьтесь, закройте глаза. Позвольте вашему состоянию ненадолго захватить себя. Это совсем ненадолго. Позвольте себе слиться с холодным осенним вечером. Вы идете по заснеженному лесу. Ваши следы остаются на снегу, а вокруг царит тишина. Быть может, вам холодно, а может и нет. Вы идете туда, где вас любят и ждут. Вдруг впереди появляется маленький уютный домик. Его окна светятся теплым светом, а из трубы идет дымок. Вы подходите ближе и видите, что это тот самый дом. Открыв дверь, вы попадаете внутрь. Здесь тепло и уютно. В центре комнаты горит камин, его огоньки играют на стенах, создавая ощущение мягкого уюта. В доме теплые полы, а на креслах пушистые пледы. Вы садитесь у огня и начинаете разбирать свои мысли и чувства. Быть может, вас что-то беспокоит, или вы, возможно, чувствуете одиночество, грусть, непонимание. Быть может, вам не хватает общения или поддержки близких людей. Или, может быть, вы просто устали и нуждаетесь в отдыхе. Посмотрите на огонь. Он такой живой и яркий. Он согревает ваше тело и душу. Ощутите это тепло. Оно только для вас, потому что вы – это вы. И любовь дана вам по праву рождения. Пусть этот огонь поможет вам разобраться в своих чувствах и найти ответы на все вопросы. Или, быть может, кто-то важный оказывается рядом. Это существо, сущность или человек слушает вас, принимает и понимает ваши слова, мысли, эмоции. Поделитесь с ним, если хотите. Ощутите, как тепло распространяется по вашему телу, наполняя каждую клеточку вашего существа. Это тепло – ваша любовь к себе и к окружающим людям. Оно всегда с вами, даже когда кажется, что никто не понимает и не поддерживает вас. Теперь закройте глаза и представьте, что вы находитесь в самом сердце этого тепла. Вы окружены любовью и заботой. Вы знаете ответы на ваши вопросы. Все ваши страхи и сомнения исчезли. И на это место появилось ощущение поддержки, уверенности, спокойствия. Когда будете готовы, откройте глаза. Посмотрите вокруг. Дом стал еще более уютным и теплым. Теперь вы знаете, что всегда можете вернуться сюда, чтобы отдохнуть и набраться сил. И снова, уже в реальном мире, откройте глаза, сохранив для себя тепло, ощущение защищенности, поддержки и уверенность в том, что все будет хорошо.